Добрый день, добро пожаловать на дачу в зимнем варианте, потому что есть камин, печь, домик очень утеплен, добротные окна, все из дерева. Вот мы зашли внутрь, и это холл светлый, с окнами. Ну, в первую очередь приглашаю пройти вас на кухню. Вот такая кухонка, где есть все. Мойка, плита, обеденный стол, холодильник, кладовочка. Вагоночкой обшито все. Эта лестница ведет на неотделанный чердачный этаж. И дальше мы пройдем в комнату, в зал, скорее всего, либо жилая комната. Вот камин с великолепной тягой, печь, в которой можно готовить. Ну и здесь просто нет сейчас света. Такая комната обшита деревом. Есть небольшая спальня обособленная. Крыша в порядке, фундамент в полном порядке. Значит, пол деревянный. Здесь баня. Тоже свет не смогу включить, но баня имеет теплый санузел. Значит, вот он. И моечное отделение с окошечком. Террасная доска в хорошем состоянии, ничего не нужно менять. И баня. Не видно, темно. Вот. Участок плодоносящий, ухоженный, очень много деревьев, кустов фруктовых. Все в очень хорошем состоянии. Рядом лес, вот, хорошие соседи и Новоюжный район. Это банька с улицы, а вот это еще раз сам дом.